Всем привет! 4 июня 2022 года. Вот как видите, у меня виноград еще укрыт от холодов, от заморозков. В общем, у нас буквально пару дней как потеплело. Вот я только сейчас буду снимать временное укрытие. Как видите, все пока укрыто. И вот только сейчас вот некоторые саженцы буквально доросли до второй проволоки. Были очень маленькие, не было смысла снимать укрытие. Тем более было очень холодно. По ночам плюс 3, плюс 5. Днем около 10, 12, 13. В общем, такой делал небольшой разгончик для винограда. Ну вот, после того, как раскрыл, вот примерно такой не очень презентабельный вид оно имеет, конечно. Под укрытием трава очень хорошо перла. В общем, такое состояние обычно было где-то в середине мая. Сейчас у нас в начале июня. Опоздание идет недели на 2, а то и на 3. В общем, сейчас надо будет все это облагородить, сделать обломку и обработать от антракноза, потому что в этот период очень часто бывает антракноз. Во всяком случае у меня. Это надо, если кто-то найдет антракол. И если нет, то в принципе любой местодержащий препарат от этой хвори поможет. По поводу обломки у меня есть куча видео, в принципе повторяться не буду. Единственное, просто быстренько пробегусь. В общем, вот эти рукава, они все должны быть оголенные. Все удаляем, освобождаем, они нам не нужны с побегами. Побеги будем формировать вот по проволоке. Аркадия не перестает меня удивлять и радовать. Она просыпается вообще каждый год идеально. Хотя у него есть проблемы с созреванием лозы, пока кустик молодой, но когда он уже старше 4 лет, он выдает просто шедевры. Поэтому Аркашка просто рулит в наших условиях. И вот однолеточки мои. Вот по 2 побежика я в этом году буду выгонять. Это второй год им будет. Лишнее удаляю. Лишнее не надо. И вот еще однолеточка. 2 побега, самые нижние, оставляю. Все, что выше, неудобное, удаляю. Вот, ровненько 2 осталось. Все, красота. Никакого загущения не будет. Ну что, вот так я обкорнал свой виноград. И я в этот раз его буду немножко не догружать, потому что в этом году очень холодная была весна. И я боюсь, что он просто не успеет вызреть. И я его немножко не догружу. Так что, ну, ничего не поделаешь. Будет небольшой недогруз. Зато лоза вызреет на следующий год. Ну, вероятности, во всяком случае, будет больше. Аркадию вот проредил до такой вот степени. Примерно 22 побега. Возможно, еще удалю пару побегов. Ну, посмотрю. Буду смотреть, как развивается. Лоза толстенная. Может быть, так и оставлю, чтобы не зажировал. На 4-й год. Значит, я удалил примерно половину побегов. Возможно, еще что-то удалю. Побегов, точнее рукавов всего лишь 2. Но еще посмотрю. Возможно, донормирую. Хотя нет, возможно, обманываю. Может быть, ему 3-й год. Я, честно говоря, уже сбился с панталыку. Ну, возможно, 3-й, 4-й, не суть важно. В общем, но меня он, в принципе, устраивает. Меня радует. Очень неплохая гибридная форма, насколько я помню. Это еще пока не сорт. Показывает себя в наших условиях Беларуси очень даже неплохо. Это уже пронормированный. Тут почки все буквально проснулись. Все. Я их уже немножко проредил. В процессе подвязки буду еще немножко, наверное, нормировать. Посмотрим, что он выдаст. Ну, побеги довольно такие мощненькие и жирненькие. В общем, кому интересно, кто не видел, как нормируют, как обламывают побеги, ссылку оставлю в описании под видео. Можете посмотреть, кто не видел. Ссылочка, в принципе, вот здесь вот будет сверху, справа. Кишмиш Юпитер у меня тоже, по-моему, 3-й год. Тоже уже проредил, потому что здесь все почки открылись. Ведет себя шикарно, перезимовать хорошо. И Мускат Блау. Вот в этом году, возможно, даже будут черенки, потому что многие просили, но все помнят, что у меня точнее вообще в Беларуси прошлый год был очень холодный и мало лозы вызрело.
поэтому на урожай у меня хватило, естественно. Но на черенки не было. Так что, ну ничего, главное на урожай было. Это главное. Ну, элегант. Элегант тоже, тут просто лес был. Я его проредил. По-моему, процентов, наверное, 70 точно удалил. Потому что все почки проснулись. Но это взрослый куст, ему уже добрый десяток лет. Идет себе шикарно в наших условиях. Единственное, у него созревание ягод всегда как-то разнится. Может и в начале сентября, и в середине, и в конце. Такой он странный, нестабильный, но прикольный. Его, кстати, он считается низкорослым, но обязательно его надо нормировать, оставлять по одной грозди на побег. И он будет выдавать вот такие шайбы. Можно грузить по 2, он тянет, но все-таки я заметил, что когда по одной грозди на побег, гроздочки будут небольшие, там буквально штук 5 ягод, но они как сливы. Меня такой вариант больше устраивает. Прима Украина наконец-то на 4-й год мне даст сигналки. Почему-то не хотела ни в какую сигналить, но вот будет у меня небольшой урожай. Слабенько шел, слабый был побег, но я думаю, результат будет. В общем, для меня это очень даже неплохая гибридная форма. Очень вкусная. Ну, посмотрим, как она себя поведет. Многие, кстати, сорта в прошлом году лоза не вызрела. Вот Прима себя неплохо повела. Алешенькин, его ломом не перешибешь, конечно. Я его буду перепрививать, но, блин, конечно, устойчивость у него, дай боже. Устойчивость во всем, кроме милдю, конечно. Вот так он выдает. Поэтому у многих он в любимцах, кстати, ходит. Преображение отводок, который у меня привитой сдох. И вот отводок буквально на последнем издохе. Вот он у меня выдал небольшие побежики. Даже там где-то я видел, завязалась грозочка. Возможно, будет. Ну, посмотрим. И на десерт дубовский розовый, конечно. В том году он у меня трещал безбожно. Я ему даю еще один шанс реабилитироваться. В общем, вот он навыдавал такие вот соцветия. Это ему 3-й год. Я надеюсь, при такой нагрузке все-таки больше гроздей. Не 2-3 грозди, которые порвались, а все-таки больше гроздей. Возможно, распределится влага, и он уже так трещать не будет. В общем, посмотрим. Я надеюсь, в этом году он как-то немножко себя оправдает. Дал ему, значит, побегов было больше, которые проснулись. Я его все-таки разгрузил, хотя у него склонность к жированию. Ну, посмотрим, в общем. Попробую его подгрузить гроздями. Если он все-таки будет себя плохо вести, ну, скорее всего, пойдет под топор. Если все-таки оправдает какие-то надежды, ну, понаблюдаю, посмотрю. Неизвестно все-таки в наших условиях, у стены, кстати, будет созревать или нет. В том году он еще зеленый и уже весь лопнул, потрещал от переувлажнения. Ну, будем наблюдать. Все, народ, кому видео полезно, ставим лайк, подписываемся на канал. Всем удачи, пока.